И добрый день, дорогие друзья, с вами Андрей, канал Джека. Ну и сегодня я вам покажу, как сделать комменты. Я так наброски сделал. Так, 1, 2, 3, 4. 1, 2. Так вот, короче. Ставим здесь посередине 2 адских камня. Здесь булыжники или что хотите вообще делайте тут. Я захотел булыжники, поставил булыжники, мужик сказал, мужик сделал, короче, всякая бла-бла фигня. Окей, ну, сделали все, как я сказал, вот, именно 4 куба, 1, 2, 3, 4, здесь, вот, отсюда 1, 2, 3, угу. Так, 1, 2, вверх, и еще вверх, 2 куба, да, 2, нет, 3. Вот так вот. Да, все правильно, ребят. 3. Здесь можно застроить. Так. Теперь ищем. Вот кварцевый блок или любой, какой хотите, ребят, берете. Обставляйте его. Ставим, ставим вот сюда 2, ну, железные прутья, короче. Вот и все. Безопасность гарантирована. Сюда никто не залезет. Даже не пролетит. Там молния какая-то, что ли, была. Ну вот, все, ребят. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.